Савченко Алексей, волонтер Гражданского объединения Армия Сос. В обычной жизни занимаюсь бизнесом и семьей и выделяю время для того, чтобы помогать нашей армии. Ездить на фронт, передавать помощь, организовывать помощь, собирать помощь и доставлять ее по линии передовой. Мы этим занимаемся с самого начала. Сначала мы помогали Майдану, а после Майдана у нас случился конфликт. Крыму, а потом на Востоке. В Крыму я не принимал участие, но на Востоке, с самого первого дня, это начало марта, мы принимали участие. Сначала мы помогали тем воинским частям, которые комплектовали перед отправкой на восток. Ребятам, у которых не было элементарных вещей воды туалетной бумаги. Начинали мы с этого. То, что можно было купить за, за собственные деньги. Ну а потом, когда получили кредит доверия от народа, который нас читает через страничку в Фейсбуке, через веб-сайт, у нас э, начали появляться люди, которые нас поддерживают материально, помогают нам. Мы начали покупать все серьезные и серьезные вещи. Перешли на форму, перешли на разгрузки, на бронежилеты, на каски, которые тогда были так сильно востребованы. Сейчас занимаемся системами радиосвязи, уже разработали свое программное обеспечение для артиллеристов на планшетах пытаемся влиять уже через власть, через правительство, стараться продавить это все сверху вниз. Ну, то есть уже достаточно на серьезном уровне. Здесь понятие честь, долг перед Родиной. Можно, ну нельзя в этой ситуации, мне кажется, сейчас она нас настолько критическая, что нельзя просто стоять в стороне и смотреть. Нужно или уезжать с этой страны, или помогать этой стране. То есть Нету посредине или-или. Это долг перед страной, перед своей семьей, перед своими будущими детьми, которые когда-нибудь вырастят. Это история, то, что сейчас происходит. И наши дети нас обязательно спросят: а что делал ты, папа или мама? Что, чем ты занимался ты? Я смогу, глядя в глаза, ответить четко на этот вопрос: Что я делал и чем я занимался? Я на чьей стороне я был. Я расскажу просто историю, как это все происходило. Что я, я был изначально за Украину, помогал э, нашей армии бороться, бороться за независимость, Извините, бороться за нашу страну. Конечно. Постоянных порядка 14 человек. В нашей команде постоянных людей, которые постоянно присутствуют, постоянно занимаются развитием нашей организации, помощью военных, где-то порядка 14 человек. Есть еще люди, которые со стороны приходят, помогают и уходят свободное от работы время, потому что мы все волонтеры, у нас у всех есть еще личная жизнь, работа, семьи. А, вот людей, которые приходят и уходят, где-то еще порядка 20, может, 30 человек. Всех перечислить, ну, это нужно сесть и посчитать. Вы знаете, это, наверное, самые светлые люди, которых я когда-либо встречал. Вот это вот единственный плюс, я всегда об этом говорю, вот всего этого кризиса, что вот, вот, получилась такая концентрация добрых, отзывчивых людей в одном месте. Вот я их столько никогда не встречал. Это обычные люди, люди из бизнеса, люди из IT-компаний, люди из медицины даже у нас есть, в фармацевтике. В основном это все образованные молодые люди, увидевшие мир, имеющие представление о том, как можно жить и как живем мы. Поэтому, наверное, они борются за право, за то, чтобы что-то улучшить в этой стране. Видят, что что есть такой шанс, есть такая возможность. Мальчиков, конечно, у нас больше. Девочки у нас э, в меньшинстве, но они у нас золотые. На самом деле золотые. Делают очень много. Но, в принципе, они не уступают мальчикам. Они ездят на фронт, они собирают посылки, э, не спят ночами, э, общаются с прессой, общаются с людьми, э, устраивают различные акции э, в, поддержку, в поддержку ребят. По сбору продуктов, по сбору денег. Но вот сейчас, вот конкретно сейчас, у нас постоянно уже идет постоянный процесс поступления вещей на склад и их развод. Но вот сейчас они в основном занимаются тем, что собирают списки и едут с нами на передовую. Это все раздают. Я лично был изначально противником этого, но они меня победили в этом плане. Они переломили ситуацию ездят, но я их стараюсь не завозить глубоко. Стараемся их беречь. Ну, через скандалы надо даже но изначально это были наши деньги когда мы все начинали то есть мы объединялись группа лиц э, скидывались искали на работе в офисе по родственникам по друзьям собирали сумму денег покупали необходимое отвозили потом начали приходить друзья друзей приходить простые украинцы мы, мы стали появляться на телеканалах нам стали приходить просто люди украинцы которые хотят поддержать даже из-за границы даже из россии страничку в фейсбуке на нашу группу к нам туда приходят люди, там мы публикуем потребности и публикуем отчетность, что мы покупаем, куда отвозим, что нам поступает. То есть в таком формате. Уч ведется учет денежных средств. Мы его официально не афишируем, но он ведется. На случай, если будут какие-то конкретные вопросы к нам. И материально люди приносят форму, теплые вещи, продукты. И некоторые люди, некоторым просто удобнее принести деньги. У каждого человека свое восприятие. Каждый человек один считает, что он может хорошую форму купить и принести, и она нужна. Другой считает, что мы лучше знаем, что там нужно. Я лучше дам ребятам деньги, они а купят. Ну вот сейчас приблизительно такая ситуация. Сейчас больше нужны деньги, потому что мы переходим на качественно новый уровень. Уже э, ситуация с теплой одеждой, например, как она была вот месяц назад, она уже не кричащая. А, сейчас больше нужны, нужна оптика. Нужна помощь в, в радиообмене, нужны специальные устройства для разведки, которые я не могу в эфире озвучивать. Автомобильный парк, мы постоянно его обновляем. Мы уже привезли в Украину порядка 22 автомобилей, 23 автомобиля мы привезли в Украину. Сейчас 7 еще на очереди. Из этих автомобилей, из 23, которые мы привезли, 5 автомобилей были куплены одной. Украинской семьей, проживающей в Португалии. Они сами за свои деньги, рабочая семья, сами за свои деньги копят, покупают машины, пригоняют их в Польшу. И наши ребята забирают их сюда. То есть из этих 24-5 были только одной семьей украинской куплены. Это были русские люди, которые просто ну в основном из России это финансовая помощь. Они нам ничего не перечисляют, потому что боятся какие-то посылки отправлять, особенно связанные с военной помощью, они боятся. В основном это финансовые денежные переводы. Они поступают как от наших украинцев в России проживающих, так и от русских людей, которые не поддерживают нынешний режим Путина. Большая помощь идет из Канады. Там очень мощная диаспора украинская. Они очень сильно нам помогают. Помощь из Штатов, Англия, Германия. В этих всех странах есть наши представители, наши офисы, которые координируют людей аккумулируют помощь, покупают э, хорошие качественные вещи военные. Мы делаем упор на на вторичные вещи, на, на БУ. армейская экипировка, БУ, э, английская, немецкая американская, канадская, очень теплые и качественные вещи. Наши ребята там закупают, есть специальные, специализированные склады, в каждой стране есть своя особенность. В Америке, например, все это покупается через аукционы. В Германии есть один огромный склад, на который все с немецкого оборонпрома списывается на этот склад, у этого склада есть лицензия, они имеют право это все выкупать. И на этом складе потом регистрируются юридические лица, которые закупают, могут, имеют право закупать эти вещи. То есть наши немцы вышли на юридических лиц, которые для нас эти вещи закупают. У нас есть склад в Одессе, в Днепропетровске и склад, с которого все начиналось Что? в Киеве. Эти склады они являются одновременно и складом, и пунктом приема помощи. Мы с самого первого дня с военными. У нас есть непосредственные отношения уже с, с многими военными по всей линии передовой. У нас, как и у военных, вся передовая разбита на секторы. В каждом секторе работает своя группа. Я вот, например, отвечаю за определенный сектор. Я в этом секторе знаю все и всех. У меня есть со всеми контакты. Перед каждой поездкой... Я собираю, я с ними созваниваюсь, собираю списки потребностей, или они мне сами звонят и говорят, что я им должен привезти, потому что ну, у нас уже взаимодействие на таком уровне. Таким образом формируются списки, грузится машина и, и мы едем. Сначала мы стараемся работать непосредственно с солдатами, минуя командование, потому что пока есть еще ситуация не настолько исправлена, как как должна быть, поэтому по-прежнему мы вынуждены отдавать все в руки непосредственно бойцам. И помогать стараемся в первую очередь тем, кто на первой линии обороны, в самом-самом-самом переде. Изначально мы ездили просто по несколько человек в машине, без ничего, окруженные. Это было проблематично. Гражданские машины, гражданской одежде. Сейчас мы ездим на военных машинах, вооруженные, в военной форме. Мы не стреляем, слава богу, не приходилось, но мы вооружены и готовы. Потому что в случае нападения на волонтеров сейчас достаточно велики. Как и со стороны сепаратистов, так и со стороны местных бандитов, которые решили заниматься таким промыслом. Просто воруют волонтеров и под видом сепаратистов пытаются их продать родственникам. Есть доля риска и очень, очень большая. Плюс находиться на передовой, там где находимся армия ОСОС постоянно, это достаточно критично. В любой момент может что-то происходить. Там, конечно, мы в основном с сопровождением военным передвигаемся, но все может случиться и мы должны быть готовы принять бой. Ну сейчас э, слово армия и слово военный опять э, восприняло тот образ защитника. Достойное слово, которое можно вот э, с гордостью произносить. Раньше для меня армия была что-то такое, ну, я думаю, для любого украинца. Это было разворованное хозяйство, где люди занимались тем, что красили бордюры, красили листики в зеленый цвет. И всякие вот эти военные армейские истории, которые мне рассказывали ребята постарше, которые уже прошли службу. Это меня все отталкивало. И никогда не хотел, будучи уже юношей в сознательном возрасте, никогда я не хотел идти в армию. Ну, страшных моментов достаточно много. Самое страшное из всего того, что вот происходит, это потерять тех людей, с которыми ты находишься во взаимодействии. Вот это самое страшное. Когда тебе звонят и говорят, вот, тот погиб, тот погиб. Вот это вот самое страшное. Мы сильно много людей знаем, но от этого не, не отойти в сторону. Мы находимся во взаимодействии на первой линии, поэтому от потери несут именно на, на первой линии больше всего это сложно слышать, это тебя парализует на какое-то время, это постоянно бьет каким-то электрическим разглядом. Последний такой случай был парень, мой знакомый, с которым, который приезжал сюда в Киев, э, забирал тогда радиостанции у меня, мы с ним были на связи, постоянно такой веселый парень был из батальона Айдар. И потом мне позвонили наши общие знакомые и сказали, ну, что Коли нету, все. Коля погиб. Э, и сейчас вот Колин брат, старший, вступил в наши ряды и начал помогать. Полина, вдова, жена, сейчас занимается волонтерской деятельностью, осталась с маленьким ребенком, по-прежнему помогает армии, старается. Мы были под обстрелами, под, под артиллерийскими обстрелами еще в августе месяце, когда был самый, самый горячий период войны когда была арт-дуэль 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Тогда да, тогда попадали, наверное, все, кто туда заезжал, все не могли этого миновать. Приходилось сидеть в блиндажах. За нами активно ведется охота, особенно за нашим Юрой Касьяновым, потому что он самый известный из нас, он как лицо армии СОС у нас. И за ним тоже ведется активная охота. Вот недавно, где-то месяц назад, может полтора, был такой случай, когда они были с ребятами, с группой разведки, запускали наши беспилотники близко-близко, на передовой, близко к позициям уже сепаратистов, к позициям врагов. И поступил Юрий звонок. Сначала поступили странные звонки от людей, которые ошиблись номером несколько раз подряд. Женщины, мужчины. А потом поступил звонок от знакомого э, из службы безопасности Украины. Он сказал, выдвигайтесь срочно, уезжайте с этого, с этого места. За вами выдвинулась группа. Приказ взять вас любой ценой. Бойцы добровольческих батальонов э, и волонтеры, если попадают в плен, э, это... Э, самые тяжелые будни это у этих ребят там. Обычные кадровые военные еще не так, а вот добровольцы и волонтеры, это для сепаратистов это как красная тряпка. Первая поездка была страшна. Ты ехал, ты не знал, что тебя там ждет. Сейчас мы приблизительно понимаем, знаем расстановку вещей. Может быть, чуть-чуть очерствели, привыкли. Сейчас уже я не могу сказать, что это страшно. Мы сюда возим с собой гранату. В плен лучше не попадать. Я так считаю. Это мое личное убеждение. Мы настроены на позитив, настроены на победу. То есть мы не стараемся, мы не думаем о плохом. Все будет хорошо. Мы победим. Меня ждет дома беременная супруга. Она у меня большой молодец. Терпеливо ко всему относится. Я очень мало уделяю ей времени, как, как, как беременной жене, но... Она у меня молодец, в этом плане. Поддерживает, понимает. Ее это все тревожит. Она волнуется, но старается, не, старается не, не тревожить меня, что ли. Я не знаю. Ну, мы на эту тему с ней много не разговариваем, я ей много не рассказываю, что там происходит. Мы в, ян в январе ждем уже ребенка, ребеночка, в, в середине января. Постараюсь во время рода быть здесь. Я обещал. Не для эфира скажу, что я поеду, конечно, если вызовут. У меня есть еще брат, мать, ну и родственники, дяди, тети. Они в другом городе. Я родом из Харькова вообще. Проживаю здесь с 2008 года. Но у меня так сложилось, что вся моя семья, она с самого начала как-то вот была на моей стороне. С самого начала они поддерживали Майдан, поддерживали людей. Сейчас мой дядя занимается помощью военным. Он занимается этим, этим на бытовом уровне. Сам, что может, там с друзьями покупает, возит продукты. Иногда бронежилеты. Спрашивал у меня, где их взять, я ему помогал. Они помогают. близ-близ Харькова там стоят э, пограничники, они ездят к ним, там 80 километров недалеко помогают, пытаются поддерживать этих ребят. Вот мы настолько этим всем прониклись, это уже на э, состоянии какого-то ощущения, чувства, я не знаю. Это не объяснить словами. Ну просто это постоянное взаимодействие с военными. Это не просто люди для тебя, это уже друзья, знакомые, которые там, которым нужна помощь. Ну, слава богу, сейчас ситуация, давайте пойдем в позитивную сторону. Сейчас ситуация выровнялась, чуть-чуть улучшилась. Мы сейчас больше ориентируемся на, на хай-тек технологии которые нужны нашей армии, потому что у нас по-прежнему еще советское обеспечение. Мы, наша армия питается из советских запасов. Сейчас нужны современные вещи, современные гаджеты, ночная оптика, тепловизионные прицелы. Нужны хорошие рации. Наше министерство хоть и купило моторолы, но они недостаточно защищены. Или их нужно перепрошивать, чем мы сейчас пытаемся заниматься. Но это стоит 300 долларов на одну рацию. Или же покупать новые радиостанции которые будут уже с перспективой. Может быть, мы, конечно, получим эти радиостанции в дар от Соединенных Штатов, от правительства там, Европейского Союза, еще посмотрим. Но сейчас наш эфир, эфир наших военных можно легко прослушать. Вот это сейчас является одним из наших направлений. Этим занимается наш Юрий Добронравин, который разработал с группой IT армии СОС наши планшеты. Он сейчас занимается радиосвязью. Отдельный проект – это сейчас по радиопеленгационным устройствам. Это очень дорогостоящие вещи, они нужны в достаточно большом количестве. Это уже государственный уровень. Тяжело волонтерам все это подтянуть за наш бюджет, который, который у нас есть плюс параллельно к этому мы по-прежнему продолжаем заниматься автомобилями, поставкой автомобилей, э продукты и теплые вещи, униформы. Обудь себя в сапоги солдата, который вот воюет, у которого погибли друзья, а, которому наша политика говорит перемирие. Все, у нас перемирие. И в то же время по нему стреляют сепаратисты. Он это видит, но ему приказ сверху не стрелять. Многие ребята в этой ситуации находятся в таком состоянии достаточно в состоянии замешательства. Они не знают, что делать, они не знают, что происходит. Мы поддерживаем морально бойцов, когда мы приезжаем, мы когда с ними созваниваемся, потом приезжаем, привозим то, что им нужно, проводим с ними время. Но обычно это проходит в очень дружеской атмосфере. Чтобы вы понимали, вот если мы делаем 4-5 визитов за день, обязательно 4-5 раз нас усадят за стол, заставят покушать, заставят попить с ними, там, чай, кофе. То есть просто так уйти не получается никогда. Каждый, каждый, каждый отряд ждет тебя и обязательно вот встречает как по-домашнему, как, заведено в, добре, в добрих сімейних традиціях. Ну як кажуть бійці, що, каже, якби люди до нас не приїжджали, якби нас там не підтримували, ті ж волонтери або місцеві. Каже, буває таке, що сидиш, думаєш, на що воно мені треба? Там ті перемір'я. Вони там вже все поділили, той Путін з Порошенком. Треба звідси вшиватися. Потім, каже, приїжджають волонтери або ще хтось, і ти розумієш, за, за для чого ти тут стоїш. А все те, що там коїться, то ми все подолаємо. Ну, в такому дусі вони кажуть. Есть э, много случаев предательства командования. Это то, чем сейчас мы пытаемся тоже заниматься параллельно. Потому что командование, оно осталось э, в некоторых случаях еще прежнее, с, с, с прошлого, с той власти, с теми пониманиями. Как рассказывал Юра Касьянов, это, э, когда наши артиллеристы накрыли наши же позиции. А приказ стрелять отдал один генерал, не буду называть его фамилию. И э, э, приказ был ошибочный. И для того, чтобы спасти этого генерала, того командира э, роты, по которому стреляли, стали обвинять в том, что он нарушивший приказ выдвинулся в неверную на неверную позицию, хотя он там стоял уже месяц и получил приказ от другого генерала выдвинуться на, эту, на этот сектор и занять позицию. То есть вот такие вот случаи. Человека обстреляли, еще пытаются сделать его виноватым. Я уже не говорю о случаях продажи информации, о случаях, когда по народному скажу, когда нас просто сливают, когда наша группа выдвигается на задание, не доходит до точки специально, до сектора, а наблюдает со стороны. И в, в то время, когда они по графику должны быть на месте, туда прилетает артиллерия прилетают снаряды. Это тоже необъяснимо. Но пока с этим всем идет борьба, это все займет какое-то время, но процесс фильтрации, он идет. Местное население вот в зоне АТО делится 50 на 50. Кто-то поддерживает Россию, кто-то поддерживает Украину. Зрелище жуткое. Те люди, которые могли выехать, выехали. Те люди, которые не могут выехать по всяким разным причинам, они остались. На, на мой взгляд, это большая глупость оставаться с детьми в зоне, в которой идут постоянные боевые действия. Я не верю в случай, что никуда, невозможно выехать. Это, конечно, еще упущение нашего государства, нашего правительства как получается, на предвыборную кампанию у них есть время и деньги, а вот помочь беженцам, помочь детям и женщинам выехать у них не получается. Вот последний случай, когда женщина с двумя маленькими детьми на трех избенке после артобстрела погибла. То есть женщина осталась ранена, один ребенок погиб, а второй не довезли до больницы, погиб в карете скорой помощи. Еще вот последний случай из моей последней поездки, это в трех, из трех избенке также. Сепаратисты выехали с танка прямой наводкой выстрелили по церкви три раза. Наши военные потом вышли с ними в радиообмен и задали им вопрос, зачем вы стреляете по церкви, там э, нету наших позиций. Они им ответили, местное население слишком мало информации нам дает, это будет им наказанием. Верю в победу, мы победим обязательно, безусловно. На нашей стороне сейчас весь мир, вот это... Волонтеры, как никто, это испытывают, потому что все, кто хотят поддержать нас, приходят к нам. Я вижу вокруг себя такое огромное количество людей, которые хотят помочь нам. Ну, с этим объемом мы не можем проиграть просто физически. Время сейчас на нашей стороне, слава богу, мировая общественность нас поддерживает, санкции влияют, цены на нефть влияют. Нужно подождать, нужно, нужно продержаться, и а мы победим обязательно.